Добрый день, друзья! Я хочу показать, как правильно пополнить кошелек Power. Для того, чтобы пополнить кошелек, нам нужно зарегистрироваться, и тогда у нас будет вот такой номер нашего кошелька. Потом мы заходим в наш кошелек и нажимаем кнопочку «Пополнить». Масса вариантов пополнения, но для начала нам нужно выбрать, какой валютой мы будем пополнять. Либо же это украинские гривны, либо же это доллары. Вот у нас доллары. Поэтому мы будем пополнять сейчас. Вот допустим, мы пополняем на 200 долларов. Да? Мы хотим пополнить на 200 долларов. Но если у нас лежит на карточке, допустим, 200 долларов, и мы хотим пополнить на эти 200 долларов, то мы должны учитывать, что у нас возьмут комиссию 10%. То есть минус 20 долларов нам нужно сделать. Итого получается 180, можно будет 183 сделать на всякий случай, 183 вот так доллара. И пополнить. Потому что чуть меньше, чем 10%. Мы будем пополнять с карточки Visa или MasterCard. Delta Bank. Мы набираем Visa. И вот у нас выскакивает это окошечко. Visa или MasterCard, Xerox Maestro, как вам угодно. Вот стоит наши 183 доллара. Мы видим здесь 6833 рубля. Мы говорим оплатить. Теперь мы проверяем наш кошелек, чтобы нам это пополнить обязательно. Так, это наш кошелек. Мы проверяем. Мы пополняем с карты. И вот смотрите, что я говорил. Это комиссия Power берет 7,32. И практически 7,30 или 8 здесь будет 184 рубля берет комиссия шлюза. Нас это устраивает. Мы говорим подтвердить. Нажимаем на кнопочку подтвердить. Заработали вот сейчас идет загрузка. И сейчас у вас выскочит вот такое окно, пустое окно. То есть нам нужно ввести, вам нужно будет ввести свою номер карты, срок действия карты, владелец латинскими буквами, допустим В, знаменщик, так, и адрес электронной почты. Теперь CVV-код это 3 последние цифры с обратной стороны карты. Обязательно запомнить. И мы пишем оплатить. Нажимаем эту кнопочку оплатить. Здесь, так как я здесь ничего не писал, мне здесь пишут, видите, пожалуйста, запомните номера. Номер карты и прочее еще. Попробуйте еще раз. Хорошо. Итак, пополняйте. Для чего я пополняю эту карту? Я работаю в компании Чайницкая. Это инвестиционный проект, который позволяет зарабатывать хорошие деньги. Для того, чтобы пополнить начать зарабатывать в этом проекте, Chinese One, мы пополняем кошелек Power и потом нажимаем здесь вклад, здесь тоже регистрация должна быть. И я здесь зарабатываю деньги. Делаем вклад с Power. Вот. Перед тем, как регистрироваться, я вам скажу, эта компания самая, сейчас, наверное, на просторах интернета самая продвинутая. Почему? Потому что она дает нам пассивный доход. Посмотрите. На 80 дней я положил, допустим, вот те же самые 183 доллара. Да? Перевод с Power в компанию бесплатный, то есть процентов не берут. Что мы делаем? Здесь мы получаем удовольствие, так скажем. Мы ничего не делаем, а зарабатываем хорошие деньги. 1647 за 8
80 дней нормально, 900%. Это очень хорошие деньги. Ну, естественно, если вы положите больше, вы будете иметь больше. Допустим, вы положите $900. Да, чтобы было проще считать. 81, 8100 получается. Хотел сказать 81 тысяча. 8100. Это за 80 дней. Это прекрасный результат. Вот. Я положил вот такую сумму в одном кабинете. Вот. Второй у меня 2 аккаунта. Я зарабатываю хорошие деньги и приглашаю вас. Просто не теряйте время. Вот. Прекрасный проект. Прекраснейший проект. Просто супер. Вот это вот на 800% это самый такой оптимальный. Конечно же, если у вас есть $3000, вы можете положить на 60 дней. И, конечно же, тогда вы заработаете, смотрите, 6 и 3, 18. 18 тысяч долларов прибыли. Это просто супер. Итак, я вас приглашаю. Работайте, зарабатывайте деньги, подключайтесь. Ссылочка будет внизу под видео. Пожалуйста, заходите и будем зарабатывать деньги вместе. Удачи!